Я открыла его 4 января этого года. Вот это был такой подарок на день рождения от моего молодого человека. Мы думали о автосервисе, так как он грузин, и в Грузии у него был свой автосервис. Очень долго мы не могли найти нужное нам помещение, и молодой мой человек говорит: Ань, слушай, ты так любишь цветы, вот, и ты так много работаешь, мне бы хотелось, наверное, подарить тебе какое-то хобби, какое-то дело, от которого бы ты кайфовала помимо своих сценариев. Смотри, с автосервисом не получается, да, давай, говорит, отложим эту идею и откроем для тебя цветочный магазин. Я говорю, ну, давай. Мы стали думать насчет помещения, где бы мы хотели цветочный магазин. И я подумала про автовокзал Заходний, потому что у меня с ним есть такая история, потому что, я политическая беженка, да, у меня тут статус беженца, я в Польшу добиралась без паспорта по лесам, да, там, потому что после освобождения из Окрестина у меня забрали паспорт, вот, до там суда или не знаю чего, там они его забрали, и убегала я уже, соответственно, с одним рюкзаком несколько месяцев, вот. Сюда приезжает моя мама на этот автовокзал, и это наша единственная возможность видеться, да, потому что я домой не могу, мои родные приезжают сюда, и однажды был такой случай, когда я купила маме вот такой вот огроменный букет, приехала на автовокзал, это был май, было очень жарко, и я приезжаю и вижу, что автобус задерживается на 3,5 часа. И я ходила с этим большим огромным букетом по автовокзалу и думала о том, что почему здесь нет цветочного магазина? Тут как раз сдавались помещения, но был объявлен тендер. Мы подали заявку на участие в этом тендере, предложили свою цену, вот, и выиграли этот тендер. То есть за это помещение мы платим чуть более 3000 злотых аренда у нас, и плюс в районе, по-моему, там 800 злотых электричество, да, там около 4000 злотых все получается. На самом деле это не так дешево, потому что всего здесь нету 9 квадратных метров даже, да, то есть как бы по расценкам варшавским, это не дешево. Забегая наперед, скажу, что мы планируем переезжать отсюда, вот, мы ищем помещение сейчас в центре, и как бы цены там в соответствии с площадью, да, они дешевле даже, чем мы здесь платим за это маленькое помещение. Сколько ты вложила денег вот в это небольшое помещение изначально? Ой, сложно посчитать. Я могу сказать, что изначально было вложено 10 000 евро, это перед открытием. Первый месяц, я думаю, что он потянул еще в районе 8-10 тысяч евро. То есть в сумме мы вложили где-то 20 000 евро. Ну так куда? Куда эти деньги вложены были? Например, 3000, не считаем, да, коммунальные услуги, 3000 мы заплатили первый месяц помещения злотых, да, и плюс 6000 кауция, да, итого 12 000 злотых. Кауция – это такой обеспечительный платеж наперед. Если что-то будет испорчено, сломано, то он не возвращается, или часть его не возвращается. Но это так, чтобы понимали наши зрители. Да, считаем, сколько это в евро, 12 000 злотых. О, так сложно. Грубо 3000. Да, 3000 евро, да. Холодильник 4500 евро. Еще плюс 1000. Евро? Евро, 4500 евро. Он ровно стоил, этот холодильник. Вот, это уже 7500 евро. Надо было закупить все необходимое, да, для работы магазина. Это начиная от кассового аппарата, бумага, да, я не знаю, возможно... Вазы, цветы сами. Цветы, я помню, знаю, что первая наша поставка, она обошлась в районе 1000 евро, да? Нет, я думаю, евро 800 была первая поставка. Покупали бумагу, да, все, не знаю, 500 евро, пускай мы потратили. Потом мы делали визитки, какие-то плакаты, оформление. Вот, например, та вывеска, она стоит 1000 евро. Это что касается первоначальных затрат. Вторичные затраты, это уже первый месяц мы сработали в минус. Нам надо было оплатить зарплаты сотрудниц. Вот, у нас работает 2 девочки.
получается, что их зарплаты, налоги, плюс мы вкладывали свои деньги в покупку цветов, потому что, например, первая поставка наша, которую мы привезли, мы не умели еще пользоваться, например, даже этим холодильником, да, и мы переморозили просто всю поставку. И нам через 3 дня пришлось съехать покупать новую партию. Столкнулись с тем, что продажи здесь маленькие. Мы много... Рассчитывали изначально, что будете просто здесь продавать, да? Нет, мы сразу рассчитывали, что мы будем работать на доставку, да, но сначала надо было разобраться, и месяц мы себе давали на то, чтобы вот вообще понять, что как. Потому что мой, наверное, совет для тех, кто мечтает о цветочном бизнесе, вот до того, как, наверное, стать продюсером, да, там я в 16 лет вот работала в журналистике, и в 31 я создала свой продакшн. А здесь было все наоборот. Я захотела цветочный магазин, я его открыла, и уже только в процессе я учусь. Вот. Дошло до того, что на прошлой неделе я поняла, что я хочу стать крутым флористом. Вот. Я уже записалась на курсы. В марте, сейчас март заканчивается, я точно знаю, что магазин сработал в плюс, но здесь был один такой маленький нюанс. Было 8 марта. Да. И мы действительно продали около 100 букетов, если не больше. Да? То есть у нас работало 2 девочки-флористки, приехала мама моего молодого человека из Грузии прилетела, она фанат цветов, она тоже, ее руки создают что-то невероятное. Вот, и они втроем просто 7 числа пришли на работу в 10 и ушли в 10 8. То есть вот все это время работали без перерыв там на сон какой-то. Но вот в марте магазин полностью за все сам за себя заплатил, это точно. И мы даже забронировали отель на Тенерифе за деньги, которые заработал магазин. Но это все за счет 8 марта, да? Потому что если бы не 8, то, конечно, мы бы снова, скорее всего, ушли бы в минус. Как ты подбираешь сотрудников? У тебя, я насколько поняла, работают девочки белорусские. Да. Они тоже флористы. Как ты их выбирала? Я столкнулась с тем, что в Варшаве не так-то просто найти хороших флористов. Я, когда искала, да, там размещала где-то вакансии, я сталкивалась с тем, что это в основном девочки, которые закончили тут школу. Полициальную. Так, вот, они без опыта особого, кроме того, что их научили там, но я не скажу, что я была в восторге от каких-то их работ. И я просто поняла, что мне надо будет вкладывать в любом случае средства, чтобы учить девчонок. Как они у тебя работают? Через день? У 2 через 2. Выходные они здесь работают есть? Суббота, воскресенье? В воскресенье магазин не работает, работает доставка, но сам магазин в воскресенье не работает. По закону, как мне объяснял юрист, магазин, по-моему, от общей прибыли, так как у меня 2 бизнеса, и это не основной вид деятельности, магазин мог бы работать по воскресеньям только в том случае, если бы, по-моему, 30 либо 40% общего дохода приносил бы магазин. Так как этого не происходит, вот, поэтому я не имею права работать, хотя как бы по закону цветочные кветярни, цветочные магазины в Польше могут работать по воскресеньям. Более того, мы находимся в здании автовокзала, где разрешена торговля по воскресеньям, но единственный этот пункт про доход, да, что тут маленький доход, он меньше, он не занимает там 30% от того, что это даже не то, что мне остается, а в общий приход получается. Вот, у него он точно не составляет, да, там 40 тысяч, вот, поэтому мы не работаем по воскресеньям. Как ты оплачиваешь сотрудникам зарплату? У тебя процент от продаж, как ты их Нет. заинтересовываешь? Нет, у них ставка почасовая получается что-то около 30 злотых грязными у одной и что-то около 25 злотых, ну там просто там 24, там запятая, что-то там, да, у другой. У той, у которой больше опыта, у нее выше ставка, вот, плюс она студентка вот этой вот школы, она поступила сейчас здесь. Ну вот я знаю, что в марте, за февраль ее зарплата составила около 5000 злотых. Это чистое или это? Это чистое. На руки. Это чистое на руки, да.
А как ты их мотивируешь, чтобы они больше продавали, чтобы они лучше делали букеты, чтобы они уговаривали клиентов покупать Слушай, больше, на дороже? самом деле уговаривать я их не принуждаю, но я, насколько я лояльная, насколько я друг для них, да, настолько я и требовательна. Мгм. Вот. И если я вижу, что моя лояльность, вот я к сотрудникам своим так максимально доверительно отношусь, и на самом деле у меня большая команда, да, потому что тут только часть, а там еще я не знаю, сколько их там даже человек, я сейчас на пальцах точно не сосчитаю, даже 2 рук, но я вижу, что если люди этим пользуются, то я могу быть строгой. Вот, то есть я приезжаю, я смотрю, что они собирают, как они собирают. Я прошу собрать их букеты. Если мне не нравится, они все разбирают и собирают до тех пор, пока мне что-то не понравится. Вот, я приезжаю, прям стою над ними, там говорю, что куда поставить, я все контролирую. Я контролирую даже вплоть до того, как они ведут переписки в Инстаграме, то есть чей рабочий день, тот и отвечает. Если я вижу, что что-то не так, я проверяю их вот периодически. Раньше каждый день, сейчас уже нет, чуть-чуть даю им свободы, даже даю право где-то совершать ошибки, вот, чтобы они на них учились. Но нормально все. Если где-то какая-то сложная ситуация, спорная, я уже вхожу, разруливаю с клиентом. Я очень требовательный человек, и в первую очередь, вот даже мой молодой человек всегда говорит, что я не настолько требовательна к сотрудникам, как к самой себе. Вот, то есть, если у них что-то не получается, я буду вот приду и буду с утра до вечера делать, пока у меня что-то не получится. Ты уже сказала, что вы работаете с доставкой. Где вы берете этих клиентов? У вас только Инстаграм или где-то еще вы рекламируете, чтобы получать вот эти заказы по доставке? У нас Инстаграм. Мы проплачиваем, по-моему, что-то около 400 евро ежемесячно. Мы платим Фейсбуку, Мете, за продвижение, за рекламу. Вот. И заказы с нашей страницы в Инстаграме, она еще небольшая, да, там около 700 подписчиков, да, ну, соответственно, потому что магазин открылся 4 января, где-то в феврале появилась у нас эта страница ближе к февралю. Февраль, март, да, то есть около 2 месяцев наша страница в Инстаграм, которая собрала на 8 марта 100 заказов. Вот. Кто ваша целевая аудитория? Это белорусы или это и поляки тоже? Смотрите, ну, конечно, даже кветки, да, говорят о том, что мы нацелены на белорусов, да, название нашего магазина, нацеливались, потому что открывали здесь, на автовокзале Заходний, да, для белорусов, которые, как и я, не могут ездить домой, да, которые, как и я, встречают здесь своих родных. Вот. Меня пугали тем, что, например, белорусы, они менее платежеспособны, чем поляки. Но они настолько нас поддерживали, там, и на 14 февраля, и на 8 марта все приходили к нам, что, наверное, их заказы составили 80% от, ну, пускай 70% на 8 марта это были белорусы, 25% это были украинцы и 5% это были поляки. Да, у поляков, конечно же, чек это там 700 злотых, да, вот которые именно доставки, которые приходят в магазин, это там, нет, одна гвоздика, да, как бы одна гвоздика, и вот не забудьте скидочную карту поставить, у нас на каждую 5-ю покупку 20%, на 10-ю 40%, да, то есть это как бы там себестоимость, а я считала, что на некоторые букеты даже и ниже себестоимости, вот, но, то есть он приходит за одной гвоздикой, а вот в Инстаграме, конечно, поляки, так, мне очень срочно нужен букет, сделайте вот большой, побыстрее, как бы цена не волнует. Вот в этом поляки, да, но у нас немного. В основном белорусы, украинцев тоже вот, ну, уже собирается, плюс даже есть уже постоянные клиенты среди украинцев у нас, поэтому белорусы, украинцы, но, конечно, в большинстве своем это белорусы. Ты уже сказала про скидочные карты. Как-то еще вы заинтересовываете покупателей, чтобы они к вам возвращались или покупали больше у вас? Слушайте, ну, я надеюсь на то, что мы все-таки делаем качественные букеты. Плюс у нас для белорусов действует постоянная скидка минус 10%. Ну, по промокоду «Белорусы в Варшаве». Поставщики
Польше. Вы изучали, наверное, перед открытием этот вопрос, насколько большой здесь рынок поставки и как это вообще устроено? В основном все цветы приезжают из Голландии, да? То есть это даже которые Эквадор, там Катар, они все, ну, как бы такой центр, это Голландия, и уже оттуда они едут в Польшу. Я нашла поставщика, вот, я сильно не понимала, ну, я же говорю, что, да, тут я вот просто слепой котенок, я вот это все создала, а потом уже, да, начала учиться. И я приехала к первому поставщику, вот мы купили у них цветы, мы как бы узнали, что есть тут много поставщиков, тем более они находятся на одной территории. Мы стали знакомиться с каждым. И все-таки через какой-то момент я поняла, что вот первый поставщик, к которому мы пришли, он меня очень устраивает, он классный, я доверяю качеству его продукта, я вижу. Там у нас бывают какие-то нюансы, да, когда мы распаковываем упаковку, а там, допустим, половина цветов, они, ну, поломались, да, ну, ему тоже везли их из Голландии. Все забирают, все меняют. А как это происходит? Вот вы разворачиваете при поставке цветы, они Нет, поломаны, вы фоткаете? Нет, мы приезжаем уже в магазин с цветами, я там выбираю. Вот, мы приезжаем, в магазине девочки перебирают, видят, что где-то что-то поломано, делают фотографии, я просто отправляю электронное письмо вместе с фотографиями. И как быстро меняют там? Ну, я в следующий раз приезжаю, он просто отминусовывает эту сумму. Саму минусовать. Плюс, можно еще, там проходят аукционы в самой Голландии, и можно самостоятельно покупать эти цветы, вот, и получается наш же поставщик, он будет привозить нам эти цветы. Вот. Дешевле, да, выходить? Я не знаю, я не смотрела, наверное, не всегда, но мы хотим сейчас попробовать, потому что выбор. Мне нравятся всякие какие-то необычные цветы, вот, и, ну, я не знаю, даже вот в розах, да, ну, вот, ну, она вот такая, да, ну, как бы, это же необычная роза, то есть я вот всегда что-то такое, вот эти вот гвоздики, да, ну, как бы, в Беларуси все привыкли к красным, да, а оказывается, ну, вот они вот такие вот есть. Вот. А вот по поводу цветов сейчас в Польше что покупают? У нас покупают сейчас, вот на сегодняшний момент, я разговаривала с цветочниками перед тем, как приехать к тебе. Они говорят, что любят вот такие пышные объемные букеты, чтобы там было и Эустона, и Эстромерия, может, я что-то не так называю, но такие миксы разных, и зелень, такие дорого-богато. Как здесь любят? Открою секрет, что не мужчины покупают больше цветы, а покупают женщины. Женщины покупают себе, женщины покупают своим подругам, мамам, сестрам и так далее. Если мы говорим про девочек, да, женщин, то да, это чаще всего микс разных цветов, они хотят букеты. Очень нравится девочкам, например, сейчас покажу. Вот такие вот пушистики, да, гипсофилки они любят. А это натуральный цвет или он такой? Он сухоцвет. Они крашеные. Это крашеный цветок, плюс он сухоцвет. Мы там коробки собираем, на витрине одна стоит. Вот эти коробки прям наш топ-топ, они очень популярны, вот эти гипсофилки. И что-то сборное. Мужчины, для них есть большой букет и розы. Вот. Это больше ничего не существует. Ну, вот чаще всего, Да. которые приходят в магазин. Это я про мужчин. Мужчины делятся на две категории, сейчас я расскажу. Девочки — это букеты, вот. Парни, которые приходят в магазин, чаще всего случайные прохожие — это розы. Да, вот им розы, и им большой букет роз, это типа класс. Вот такое они не сильно понимают. Мужчины в интернете просто вот вызывали у меня огромный восторг. Во-первых, они там заранее начинали выбирать букеты, да, пускай даже и не заранее, но как они это делали, там, а покажите, что есть, то есть
они прям им накидывали 1, 2, 3, 5 вариант, да, и вот как они выбирали эти букеты для своих женщин. Я думаю, боже мой, какие у нас классные мужчины, как они на самом деле ценят своих женщин. И думаю, если бы они знали, сколько они время потратили на то, чтобы выбрать букет, вот, то, наверное, этот букет на 8 марта принес бы еще намного больше удовольствия женщинам их. Вот, Просто рассказываешь, мне так отвлекается, аж мурашки. Да, и потому что я на самом деле я плакала, у меня слезы были, когда мы собирали заказы на 14 февраля, и я такая думаю, блин, ну какие они молодцы. Потом это 8 марта, я просто, они сфотографируйте там, покажите, что у вас получилось, да, мы там все им отправляем. Они такие, ой, спасибо, вы уже доставили, а напишите там записку, какие они слова писали. Ну, Класс. то есть, как бы, очень откликалась. Потом была такая история, что мы уже не принимали заказы, потому что мы закрыли 7-го прием заказов. Все-таки потом решили добавить еще одного курьера. Я там 7-го где-то вечером нашла курьера, добавили мы его, открыли снова. И буквально чуть-чуть времени мы снова закрыли, да, потому что взяли 15 заказов, больше не можем, все, закрываем. Значит, и 8-го пишет мужчина и говорит, можно тюльпаны? Я говорю, знаете, у нас уже нет доставки. А он говорит, а вы сможете, у меня вот на автовокзале заходим, работает девушка, вы сможете занести просто? Вот, я говорю, да, конечно, он из Украины, говорит, я вам сейчас там с украинской карты все оплачу. Вот, у нас тут в терминале даже, ну, как бы есть Блик, да, можно Бликом просто оплачивать. Он нашел в итоге польскую карту, кто-то там ему помог, он оплатил этим Бликом. Я нашла эту девушку здесь, я несу этот букет, она начинает плакать, и вот ее знакомый говорит, это ее жених, который сейчас на войне, да, ну то есть и у меня там слезы вместе с этой девушкой. А какие еще праздники, вот, ну ты же должна знать уже, да, наперед, чтобы тебе побольше заказывать, готовиться к этому. Какие еще в Польше праздники вот такие вот для покупки цветов? Ой, на самом деле... День матери, может. Я еще не знаю, да. День бабки и дядок. Вот день бабушки и дедушки мы тут пережили, но у нас не было продаж. Вот. 8-14 февраля, понятно, говорили, что была какая-то вот сейчас неделя у них до этого, там, недавно, не так давно, когда какой-то праздник религиозный, и там надо, чтобы дома были желтые цветы. Мы привезли эти желтые цветы, поляков не было, продали белорусам и украинцам наши желтые цветы. Я не думаю, что вот у поляков, да, традиция дарить цветы, она вот такая, как у нас. Вот. Она не всегда такая. Они отличаются. И вот мне рассказывал даже поставщик наш историю, ребята, которые работают у поставщика, там белорус и украинец, что, значит, вот нам пришел к ним клиент, который тоже там где-то работает в этом же помещении, да, и говорит там, дай мне там сколько-то там цветов. И он дает упаковку. Нет, говорит, по одному мне надо. На следующий год он пришел и просит много. У него жена украинка, вот, и с которой, ну, наверное, это 2 марта их совместное, да, и для нее один цветок, это был типа, ну, что это такое? Мне подарили один цветок на 8 марта. Для полячки один цветок, видимо, это нормально на 8 марта, да, а для украинки нет, вот, поэтому ушел он оттуда с большой охапкой цветов. Сейчас очень много браков, да, между поляками и украинками, да. Вот, поэтому немножко культура это меняется, да, то же самое, как, допустим, польки, они не парятся, там, как они выглядят, да, там, они не будут носить там в город там каблуки, да, но они видят, какие приезжают красивые белорусские украинки, да, и они такие, ага, нам тоже надо, да, то есть я знаю, что вот с девочками в салонах разговариваю, в которые я хожу, и что после приезда вот большого количества украинок, да, белорусок, польки становятся их тоже постоянными клиентами, да. А конкурентов много в Польше? Да, огромное количество. И у белорусов, и у украинцев, и у поляков много магазинов. Поэтому да, надо быть на уровне. И нам
для этого уровня еще лестница вот такая вот огромная и огромная. Я знаю, что очень много крутых ребят, которые лучше нас, но нам всего лишь 3 месяца, поэтому я по этому поводу не переживаю. Я знаю, что мы и так большие молодцы вот для этого короткого срока. Я уверена, что будет все еще гораздо лучше. 3 месяца прошло твоей работы, вы уже немножко вышли в плюс. Ты теперь уже понимаешь... Меньше 3, 2,5. Ты уже сейчас понимаешь, какой срок окупаемости вот этих вложений первоначально? Не понимаю. На данный момент не понимаю, потому что сейчас место не работает, да, то есть место не рабочее. Вот мы снимаем, видите, что ни одного человека не подошло, никто ничего не купил. Поэтому принято решение переезжать. Мы думали, что вокзал это такое проходное место, но, как оказалось, это не так. Очень маленькие чеки, вот, и проходимости нет. Поэтому мы сейчас ищем помещение в центре. У меня есть крутая задумка, которую я придумала от начала до конца сама в своей голове, а потом уже начала думать, возможно ли вообще это в реализации, потому что я такого ни у кого не видела. Я надеюсь, что возможно. По крайней мере, мой молодой человек, у него золотые руки, он мне пообещал, что он все это сделает, потому что я просто напридумывала кучу всего. Мы хотим переехать, это снова вложения, это снова большие вложения, потому что из этого магазина мы заберем только девочек и холодильник, да, больше как бы нам ничего не пригодится. Там будет снова ремонт, там будет целое помещение, отдельный холодильник, вот, то есть поэтому там опять затраты, и я думаю, что это будут большие затраты, поэтому мы рассматриваем вероятность того, что нам придется брать еще один кредит, чтобы просто не тратить все, что мы там зарабатываем, да, туда. Ты когда планировала этот бизнес и думала, конечно, у тебя были какие-то предположения в голове, что ты столкнешься с какими-то трудностями, но было ли такое, о чем ты даже не думала, но столкнулась? Все. Ну, слушайте, я думала о том, что мы откроем здесь магазин, и у нас начнутся продажи, да? А у нас там 0, 0, 0, 0. И оказалось, что нет продаж, нет. Вот. Я помню, что в первый день у нас была касса 500 злотых. Это был мой день рождения, и просто мои ребята покупали у нас цветы. Мама моя передала деньги, чтобы купили здесь букет подруги моей, которая тут работает, крестная моя и все остальные. Ну и поэтому получилось так, что вот первый день, да, сработали мои же друзья, принесли деньги в магазин на мой день рождения. Вот. Я не думала, что так будет плохо, я думала, что там будет все хорошо, вот. А прям что вот так вот плохенько, нет, не думали, ну ничего страшного. Но вот откуда столько энтузиазма? Если пока что нету прибыли, а уже 3 месяца прошло, а вы еще хотите вложить денег, чтобы расширяться? Ну, мы закроем этот магазин. Вот. Мы переедем в более проходимое место. Вот. То есть ты все-таки видишь перспективы, что там все будет развиваться? Я такой человек, что я пока не добьюсь того, чего мне хочется, я не остановлюсь. И это уже ну, я люблю уже эти цветы, я хочу сама их собирать, я хочу сама что-то делать, и поэтому для меня это уже такое что-то родное, и мы думали о том, что мы даем себе срок до лета, если мы не выходим там в 0, то мы закрываемся, да. Я сейчас понимаю, что я не смогу его закрыть, я не смогу с ним расстаться. Я люблю наших клиентов, да, я люблю наши цветы, я сделаю все, чтобы было все хорошо. Я желаю вам успехов в развитии, чтобы все получалось, чтобы вы выходили уже очень быстро на хорошую прибыль, чтобы ваших клиентов становилось все больше и больше, и поляков в том числе. Спасибо большое.